Псалом 24. Псалом Давида. «К Тебе, Господи, возношу душу мою. Боже мой, на Тебя уповаю, да не постыжусь, да не восторжествуют надо мною враги мои, да не постыдятся и все надеющиеся на Тебя, да постыдятся беззаконные в туне. Укажи мне, Господи, пути Твои и научи меня стезям Твоим» направь меня на истину Твою и научи меня, ибо Ты, Бог спасения моего, на Тебя надеюсь всякий день. Вспомни шедроты Твои, Господи, и милости Твои, ибо они от века. Грехов юности моей и преступления моих не вспоминай. По милости Твоей вспомни меня Ты ради благости Твоей, Господи. Благ и праведен Господь, посему наставляет грешников на путь, направляет кротких к правде и научает кротких путям своим. Все пути Господни – милость и истина к хранящим завет Его и откровение Его. «Ради имени Твоего, Господи, прости согрешение мое, ибо велико оно». Кто есть человек, боящийся Господа, ему укажет он путь, который избрать. Душа его пребудет во благе, и семя его наследует землю. Тайна Господне, боящимся Его, и завет свой Он открывает им. Отчи мои всегда Господу, ибо Он извлекает из сети ноги мои. Призри на меня и помилуй меня, ибо я одинок и угнетен. Скорби сердца Моего умножились, выведи меня из бед моих, призри на страдание Мое и на изнеможение Мое, и прости все грехи Мои посмотри на врагов моих, как много их, и какой лютою ненавистью они ненавидят меня. Сохрани душу мою и избавь меня, да не постыжусь, что я на тебя уповаю. Непорочность и правота да охраняет меня, ибо я на тебя надеюсь. Избавь, Боже, Израиля от всех скорбей его».